Привет! Маша, это я. Вы у меня на канале. Добро пожаловать! Если в вашем городе есть набережная, старайтесь гулять там так много и так часто, насколько позволяют ваши возможности. Набережная – это значит море или река, это значит вода. Вода смоет из души, из головы все лишнее и ненужное. Вот этот кружок серфинга очень похож на тюленей. Смотри, как красиво. Между прочим, середина февраля, плюс 20 градусов. Обязательно. Если кто не понял, это я с мамой гуляю. Такая красота. Look out, new world, here we come. Brave and intrepid, and then some. Pioneers of maximum audacity, whose resumes show that we are just the team to live where others merely dream, building up our head of steam on the trail we blaze. Changing legend into fact, we shall ride into history, turning myth into truth, we shall soar. И обращаюсь ко всем тем, кто подумал, что у меня отношения и что я влюбилась. Это не так. Но я каким-то умонепостижимым, необъяснимым способом нашла любовь вокруг. То есть я чувствую любовь вокруг и внутри себя. Как и почему, я не знаю. Но она вот, любовь, она как бы или есть, или нет. И, конечно, интересно разобраться, что откуда берется и почему, но прямо сейчас мне не хочется. Мне очень хорошо, чего я, кстати, и вам желаю. И надеюсь, что это не пройдет, и с чем это связано, я тоже объяснить не могу. Ну, как бы это так, у меня нет мужчины, нет отношений, а любовь есть. Вот такие пироги. Это все, что я хотела вам показать. И пока моя мама покупает себе журнальный столик, я хочу попрощаться с вами, сказать вам спасибо, что посмотрели меня до конца. Если вам нравится, а я надеюсь, что вам нравится, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Ваша Маша.